позиции. Давайте поаплодируем сначала. Ну и не стесняемся, конечно, танцуем. Прошу.
Это кино. Да нет, я Это ты так думаешь. Нет, просто 9 дней, 40 начало.
Вот чего.
Я вот уже знаю, что там съем. Нет, вот я же не попадаю.
В завершение нашего концерта мы хотим сыграть известное танго Астра Пьяццолы «Чао, Париж». Спасибо. Большое спасибо за выступление. Вечеринка не заканчивается, продолжаем дальше танцевать. Пожалуйста, Виталий. Спасибо, девушки. Это было просто замечательно. Еще раз. Спасибо.